Дарить, дарить. Я дарю. Ты даришь. Он дарит. Она дарит. Оно дарит. Мы дарим. Вы дарите. Они дарят. Я дарю. Ты даришь. Он, она, оно дарит. Мы дарим. Вы дарите. Они дарят. Дарить подарки всегда приятнее, чем их получать. Дарить подарки всегда приятнее, чем их получать. А вы знаете, что в России нельзя дарить острые предметы, ножи и ножницы? Это плохая примета. А вы знаете, что в России нельзя дарить острые предметы, ножи и ножницы? Это плохая примета. Что принято дарить на свадьбу в вашей стране? Что принято дарить на свадьбу в вашей стране? Я часто дарю моим детям игрушки. Я часто дарю моим детям игрушки. Что ты будешь дарить своему мужу на Новый год? Я еще не решила. Что ты будешь дарить своему мужу на Новый год? Я еще не решила. У нас такой замечательный малыш. Он каждый день дарит нам радость. У нас такой замечательный малыш. Он каждый день дарит нам радость. Вчера он подарил своей жене цветы. Вчера он подарил своей жене цветы. У нас самая лучшая профессия. Мы дарим людям улыбку. У нас самая лучшая профессия. Мы дарим людям улыбку. Сегодня у нашей сотрудницы день рождения. Все коллеги дарят ей подарок. Она очень довольна. Сегодня у нашей сотрудницы день рождения. Все коллеги дарят ей подарок. Она очень довольна. Эти ученые работают над новым лекарством от рака. Они дарят людям надежду. Эти ученые работают над новым лекарством от рака. Они дарят людям надежду. Природа и свежий воздух всегда дарят энергию и позитивные эмоции. Природа и свежий воздух всегда дарят энергию и позитивные эмоции. На 8 марта мужчины дарят женщинам цветы. На 8 марта мужчины дарят женщинам цветы. Что обычно люди дарят в вашей стране на новоселье?
Что обычно люди дарят в вашей стране на новоселье? Дарите людям вокруг себя радость и хорошее настроение. Дарите людям вокруг себя радость и хорошее настроение.